13 сентября средневзвешенный курс таджикского сомони к доллару США составил 10,24 сомони к $1. Курс сомони к рублю составил 0,16 сомони за 1 рубль. Курс сомони к евро составил 10,38 сомони за 1 евро. Средние курсы продажи наличной иностранной валюты в кредитных организациях Таджикистана составляет 1 доллар США от 10,2417 до 10,16 сомони, 1 евро от 10,3830 до 10,31 сомони, 1 российский рубль от 0,1643 до 0,1665 сомони. Мировые цены на нефть во вторник утром снижаются. Эксперты отмечают признаки уменьшения спроса на данное сырье. Цена нефти марки Brent находится на уровне $93.74 за баррель. Марки ВТИ составляет $87.64 за баррель. Цена золота во вторник утром опускается, оставаясь при этом выше $1730 за тройскую унцию. Рынки ждут статистику по инфляции в США, которая может повлиять на курс доллара. В Таджикистане с 1 октября повысятся тарифы на электроэнергию, в том числе для населения. Соответствующее постановление правительства страны было принято еще 31 августа. Постановление опубликовано на сайте правительственной газеты «Джумхурият». При этом в опубликованном на сайте газеты «Джумхурият» постановлении не сообщается, на сколько процентов будет повышение. Ранее министр энергетики и водных ресурсов страны Джума Далер сообщил журналистам, что вопрос о повышении тарифов на электроэнергию изучается рабочей комиссией при антимонопольной службе страны. Работа в данном направлении пока не завершена, так как она ведется с учетом социального положения населения, подчеркнул тогда глава Минэнерго. Последний раз тарифы на электроэнергию в Таджикистане повышались в сентябре 2019 года. Согласно им, население страны платит за каждый киловатт электроэнергии 22,66 дирхамов. Традиционно тарифы на электроэнергию в Таджикистане повышаются на 15%. Если предстоящее повышение также составит 15%, то население будет платить за 1 киловатт потребления электроэнергии 26,51 дирхамов вместо нынешних 22,66 дирхамов. По итогам форума предпринимателей Сагдийской области Таджикистана и Ферганской области Узбекистана подписано 12 новых соглашений о сотрудничестве. Об этом сообщили в пресс-службе в администрации Сагдийской области. О сумме соглашений не сообщается. На форуме было отмечено, что в Сагдийской области на сегодня действует 800 промышленных предприятий, в которых выпускается 300 наименований продукции. Также было подчеркнуто, что регион имеет массу возможностей, и деловые круги могут развивать сотрудничество в различных сферах. Сейчас СОХТ имеет экономическое отношение с более 60 странами мира. Годовой внешнеторговый оборот составляет $2,5 миллиардов. В частности, с регионами Узбекистана обмен товарами и продуктами по сравнению с 2017 годом увеличился вдвое и в 2021 году составил $207,5 миллионов, а за 8 месяцев текущего года составил $197 миллионов. В Узбекистане разработали солнечную стоянку для зарядки автомобилей, сообщает об этом корреспондент подробно.уз. Проект реализован Национально-научно-исследовательским институтом возобновляемых источников энергии. Ученые с учетом климатических условий Узбекистана разработали устройство быстрой зарядки автомобилей, работающее параллельно с местной электросетью через солнечную фотоэлектрическую станцию с системой накопления энергии. В результате получилась стоянка, оснащенная солнечными панелями, где автомобили не только ждут своих хозяев в тени, но и заряжаются. Одна такая станция способна вырабатывать 32 тысячи киловатт-часов электроэнергии в год, что в среднем позволит зарядить 950 электромобилей, сэкономив 11,2 тысячи кубометров природного газа и предотвратив выброс в атмосферу 19,8 тонны вредных газов. Несколько банков Узбекистана ввели контроль над обналичиванием иностранцами валюты. Банки Капитал-банк и ИПАК-Юлы сообщили, что иностранцы теперь не могут открывать счета в узбекских банках. Исключением является ряд условий. Это официальное трудоустройство, обучение в вузах Узбекистана и пребывание в Узбекистане не менее 15 дней до момента обращения в банк. Ранее Казахстан принял ряд ограничений для иностранцев по работе с валютой. Ввиду санкций и проблем при обналичивании валюты, тысячи россиян начали приезжать в страны СНГ для обналичивания своих средств.